Дорогие друзья, всем здравствуйте! Начинается опять дачный влог у нас. Мы пришли сегодня поработать на даче. Пришли без Катюши, так как Катюша пошла с родителями в лес. Пошли посмотреть, если есть грибы. Так что показываю вам дачу до и какая будет уже после дачи. Потому что сегодня суббота. Есть много времени, так как я работала до 12. Пришли мы сюда в 1:30. И я думаю, до 8, конечно же, мы сделаем то, что у меня было запланировано. Ну а там уже, что не сделаем, останется уже на следующую неделю. Ну, нам главное покосить траву, потому что трава очень высокая. Сережа тут начал косить. Хоть и 2 дня не было дождя, но она мокрая. Прям газонокосилка начала немножко застревала, потому что очень высокая трава. И посмотрите, какая мокрая. Ну, потихоньку будем косить. Сережа будет косить вперед. Я буду сзади триммером косить. Где что остается, какая-то трава, сейчас буду. Ну все, в добрый час работать пошли. Тот кусок Сережа уже скосил, я триммером тоже уже порезала. Все оставили так, потому что хотим быстро успеть скосить, чтобы не шумело, потому что у соседей сегодня день рождения, и начинают люди уже сходиться. И быстро скосим, чтобы не было шума. А все остальное можно работать и потом, да. Ну все, у нас работа закончилась. Посмотрите, какой дождь идет, какая тучка оттуда идет, такой сильный идет. Но главное, что мы покосили, а остальное уже все потихоньку сделаем. Потому что трава уже и так была большая, высокая, тяжело было косить. Ну, эту сторону уже все мы сделали. Вот она так выглядит, не видно из-за этой сетки. Ну вот так вам покажу, как она выглядит. Ну не знаю, если дождик перестанет, может дальше будем работать. Если нет, уже соберемся и пойдем домой. Ну, не знаю. Вот, тучка черная и такой сильный пошел. Вот ветер уже собирается, тоже холодный. Да. Вроде бы дождь не передавали, а вот он и дождь идет. Вай-вай-вай! Посмотрите, какой дождь сильный, с ветром. Ужас! Аж крыша поднимается. Там соседи палатку сносит. Вот. Да, у кого-то день рождения. Посмотрите, как все. Ветер вздувает далеко, если вам видно. Вот. Держат палатку, потому что ветер очень сильный. Мы уже двери закрыли в домик, потому что весь дождь шел туда в домик. И сидим на улице. Катя там у родителей, а мы вот сидим на стульях. И наблюдаем, как дождь идет. Холодно. Сегодня было 25 или что? Ну, оно было жарко, очень жарко. Да, было жарко. Ну, хоть покосили, а дальше уже... Завтра нет, там зимний поток. В понедельник надо будет пойти в Баухаус, купить вот эти палки, чтобы помидоры держались хорошо. Потому что эти палки маленькие. Вот смотри, какой сейчас ветер. И я думаю, что не буду до понедельника стоять. Вот, даже мы тут под крышей сидим. И если ветер сильный, даже чувствуется, что сюда немножко идет. Да. Ну все, дождик перестал, так тепло стало, но ничего делать не можем, так как мокро все везде. Только подвязала помидоры и все, потому что ветер сильный был, и они чуть-чуть
наклонились. Ага. Все-таки надо в понедельник пойти и купить эти палки для помидор высокие. Поставить одну с другой стороны, другую с другой стороны. Потому что если еще один такой ветер, будут все помидоры на полу. Сейчас буду резать гладиолусы домой, чтобы их поставить красиво. Полила огурчики, замульчировала помидоры вот эти, чтобы была больше влага. Обрезала листья, чтобы проходил воздух. Вот так выглядят они сейчас. Тоже полила все внизу. Сначала полила, а потом замульчировала их. Чтобы, так как трава мокрая и земля была сухая тут. Ну, не знаю, посмотрим, что и как будет дальше. Дальше работать некак. Подвязала малинку, так как малинка наклонилась тоже. Ну, эти 3 кустика, что-то они прижились. Они, не знаю почему, но так уж быть. Потом тут вот тыква наша. Вот. Такая она уже большая. Надо будет ее тоже полить, так как такой сильный дождь шел. И, видите, земля сухая. Вот она. Сейчас я полью и уже пойдем домой. Нарезала себе гладиолусов домой. Разные цвета взяла, чтобы в доме тоже было красиво. Сейчас еще цукини возьму домой. Потому что там есть 2 больших таких, уже, наверное, старые. И надо будет что-то с ними сделать. Там Андрюша играется, а там Сережа, Катя и Лерочка. Ну все, вот что смогли, то и сделали. Может быть, сделали и больше, но дождь пошел. Ну, ничего, и на это спасибо, сколько мы всего сделали. Уже встретимся в следующем новом видео. Надеемся, что уже в понедельник придем и будем работать, так как в воскресенье будем отдыхать, набираться сил на всю неделю, чтобы работать на работе. Ну а после работы уже как получится. Надеемся, что все получится хорошо. Все, что у меня запланировано на следующую неделю, я думаю, что я сделаю. Все, всем пока и до новых встреч. Пока-пока всем.